Тонировать стекла или нет? У владельцев автомобилей разные мнения на этот счет. Зато у инспекторов ГАИ есть четкие критерии, как можно и как нельзя этого делать. Проверки показывают, что многие водители не желают соблюдать правила, а значит платят штрафы. В топ самых распространенных нарушений попадают превышение скоростного режима, тонировка стекол и езда без государственного регистрационного номера. Тонировку снимают, потому что в каждом стекле есть своя заводская процентность, какая-то оттенка стекла. Когда они начинают клеить какую-то либо пленку, касаемо 35%, 50%, оно добавляется и получается большой процент, за это любую тонировку снимают. Тонировать передние, боковые, лобовое стекло автомобиля нельзя. Это правило в нашей стране действует уже 9 лет. Штраф за нарушение 1800 рублей. Хочешь – плати, хочешь – устраняй на месте. Многие снимают пленку сразу. Взмах полосатого жезла виден даже сквозь сплошную тонировку. Белый Nissan остановили у обочины. Инспектор ГАИ после проверки документов обратил внимание водителя на запрещенную тонировку и потребовал устранить нарушение на месте. Водитель отказался. В итоге ему выписали штраф, но даже после того, как он будет оплачен, владельцу авто придется снять тонировку. Это не только сегодня, это уже долгое время людей предупреждали и говорили водителям о том, что не разрешается искусственное покрытие стекла. Это незаконно. Останавливаем, просим, предупреждаем, снимают. Кто не снимает, на них составляется административный протокол, после чего приходят в ГАИ. И водительское удостоверение, какой бы штраф они не оплатили, пока не снимут пленку, не отдается, не возвращается. Кроме одетых в черное стекло престижных иномарок, на улицах в глухой тонировке курсируют пассажирские «Газели» и частные такси. Их владельцы почему-то думают, что у такого вида транспорта есть привилегии. Но это не так. Постановление правительства от 2008 года четко регулирует этот вопрос. Тонировка под запретом. Примечательно то, что новую волну борьбы с любителями черных стекол милиция начала с себя. Сейчас тонировку можно встретить лишь на авто оперативных структур по служебной необходимости. Скажите, а у вас на машине тонировка есть? Нет, у нас нету. Нам был отдан приказ снять даже со служебных автомобилей. То, что мы сделали, сняли со служебных автомобилей, с личных автомобилей сняли. Борьба с тонировкой, убеждены многие водители, даст результаты только в одном случае. Если милиционеры с одинаковой строгостью будут выписывать штрафы и дорогим внедорожникам, и старому «Жигуленку». И когда это правило станет нормой для всех, на дорогах Абхазии за тонировку некого будет штрафовать. Нис Фарш, Бабислан Джинджолия, Абхазское телевидение.